Всем привет! Канал Арчат и Джей. Наш Джейчик. Да, Джей. На улице у нас пипец. 20 градусов минус. И пурга. Джейчик на улице не хочет тусоваться. Дома сидит. Да, Джей? Джей, куда пошел? А да, тут светлее. С прикол. Джей, залезь. Залазь, Джей. Любит он диваны, кресла. Что ты там нашел? Картошку? Картошку хочешь? Джей. Ну, любишь ты, да? Рожа. Красавчик такой. Красавчик. На улицу нифига не хочешь, да? Скажи, что там делать, блин? Сейчас никто не ездит, да? Машины погонять. Может так сесть и уснуть. Да, Джей? Да, лапу. Ой, лапу дал, Джейка, лапу дал. Лапу дал. Джей, где у тебя игрушка? Пошли, где игрушка у тебя? Джей, где игрушка? У нее игрушка? Он с ней засыпает. Джей, где игрушка? Покажи, где игрушка? Ну бери, что ты? Бери игрушку, Джей. Джей, бери игрушку. Где игрушку? Бери. Ну, что ты? Давай, бери игрушку. Джей, игрушку бери. Не хочешь, что ли? Вообще ничего не хочешь, да? Ну, покемарь тогда, что? Ложись спать. Вот так вот. Такие будни. Джею скучно. Всем пока. Подписываемся.